Всем привет, дорогие друзья, и добро пожаловать в новое видео. Сегодня мы отправляемся в путешествие на северо-запад Болгарии на 2 дня. Будет 7 потрясающих локаций, поэтому я приняла решение разделить этот влог на 2 части. И в этом видео мы с вами увидим Болгарию в миниатюре, пещеру, в которой проводят концерты, дом, который растет не вверх, а вниз, а еще пещеру, где сам Бог заглядывает вам прямо в душу. Так что поехали! Я обожаю это чувство, когда проезжаешь знак с перечеркнутым названием города. В этот момент как будто щелкает внутри. Все, мы выехали. И впереди только дорога, красота и эмоции. Не зря говорят, путешествие – это маленькая жизнь. И она начинается сейчас. Так, мы приехали на нашу первую локацию. Это парк Миниатюр. Он, кстати, новый. Его открыли летом этого года. Здесь представлено более 50 макетов самых значимых достопримечательностей страны. Сейчас будем все с вами рассматривать. Это первое место, которое я узнала. Я еще там не была, но у меня оно в виш-листе. Это побитые камни. Оно находится где-то ближе к побережью в области Варна. Здесь есть вот такая вот колонка, нажимаешь, и воспроизводится какая-то музыка, рассказы, история, какие-то факты. В данный момент играет музыка. А это тот самый мост в Русе, через который мы пересекаем границу с Румынией. А это Белоградчик, крепость, которая буквально встроена в скалы. И природа там как соавтор архитектуры. А здесь Царевец, главная крепость Великотырного. И даже в миниатюре выглядит очень мощно. Так, мы прошли половину парка, и я еще не встретила ни одну достопримечательность, где я физически была. Оказывается, я еще не всю Болгарию посмотрела. Собор Александра Невского. Это главный силуэт Софии. Его узнаешь мгновенно, даже в миниатюре.
Здесь я распинаюсь, как я рада встретить Шипку, потому что именно здесь я была накануне этой поездки, но у меня что-то случилось с микрофоном. Эту церковь затопило при создании водохранилища, и когда уровень воды падает, она частично становится видимой. Очень хочу туда попасть. Все, мини-Болгария на сегодня закончилась. Смешно, конечно, но за полчаса мы проехали в кавычках всю страну. А теперь едем в место, где Болгария прячется под землей. Сейчас мы приехали в пещеру, которой 3,5 миллиона лет. Она невероятно красивая, там 5 залов, и в одном из залов проводят периодически концерты и даже свадьбы, потому что там невероятная акустика, и сама по себе она очень красивая. Сыева Дубка – одна из самых красивых пещер Болгарии. Ее длина 400 метров, и для посетителей она открыта с 1967 года. Свое имя пещера получила в честь двух братьев – Сыю и Сею, которые прятались здесь во времена османского рабства. Пещера устроена так, что ты почти сразу попадаешь в цепочку из 5 залов. Они быстро сменяются, из-за этого маршрут смотрится очень динамично. По образованиям тут прям разнообразие. Сталактиты, сталагмиты, местами не срастаются и получаются сталактоны. Есть каменные занавески и более редкие формы вроде хиликтитов. И да, здесь же находится самый большой сталактон на Балканах, окружность которого 60 метров. Самое известное здесь – это звук. В одном из залов такая акустика, что в пещере периодически устраивают хоровые выступления. Она работает как природный концертный зал. И есть еще одно уникальное образование – так называемый музыкальный орган. Каменные трубы действительно могут звучать, если их аккуратно простучать. В Болгарии такое есть только здесь и в пещере Магура. Здесь я подумала, что это лужи, а оказывается, это молодые сталагмиты, которым 58 лет. На этом пещерная история на сегодня не заканчивается. Мы приехали в Национальный пещерный дом. Здание имеет 5 этажей, 4 из которых спрятаны прямо в скальной трещине. Будто его не построили, а аккуратно вставили в камень. Пещерный дом открыли в 1981 году как базу для спелеологов и археологов, а сейчас он работает как отель и ресторан.
мы решили перекусить блинчики, чай с вот таким вот видом шикарным. Это терраса пещерного дома. Погода сегодня просто шикарная, нам повезло. Ну, точнее, я выбирала такую погоду, чтобы наконец-то поехать в горы. Единственное, что уже листва опала, природа уже засыпает. Не так, как красиво, как неделю и две назад, но была плохая погода, поэтому мы выехали только сегодня. Но я ни капли не жалею, потому что природа, она всегда потрясающая. Очень мне нравится. Рядом с пещерным домом находится Ее Величество пещера Проходна. И это не лабиринт и не подземные залы. Это гигантский пещерный тоннель длиной 262 метра. У Проходной два входа. Малый 35 метров в высоту, а большой 45. И это считается самым высоким пещерным сводом в Болгарии. Я советую заходить именно с большого входа. Так сразу чувствуешь всю мощь этого природного явления. Да, тропинка туда не из самых легких, но она вполне преодолима. Так, у нас вроде как последние метры на спуск. Сейчас влажно, видимо, после дождей, не просохло. Только чтобы не убиться, сейчас вам покажу. Хоп-хоп. Масштабы поражают. Просто. Это главный вход высотой 45 метров. Сюда зайдет 10-этажный дом. Честно, у меня реально кружится голова от таких масштабов. Видео, естественно, не передает это все. Но поверьте, когда вы приедете сюда, вы обалдеете. Вот, кстати, людишки. Если вы заметили, здесь нет типичных карстовых образований вроде сталактитов и сталагмитов. И это объяснимо. Проходная сквозная пещера. Здесь постоянно гуляет воздух, а влажность и температура не держатся стабильно, как в классических пещерах. Здесь, кстати, можно заняться скалолазанием или даже прыгнуть с тарзанки. Но главная изюминка, ради которой едут сюда, это два отверстия в потолке, те самые глаза Бога. Они появились в результате эрозии. Вода и время вскрыли слабые места в своде, так образовались два почти симметричных окна. И когда ты стоишь под ними, реально ловишь это странное чувство, будто сам Бог смотрит тебе в душу. Я поднялась на возвышенность, я вам потом покажу, где можно. И можно увидеть панораму всей пещеры. Это очень красиво. И стоять под одним глазом Бога. Есть деталь, которую многие не ожидают увидеть в таком месте. Внутри, высоко на стене, размещена икона Иисуса Христа. Ее установили в 2016 году. Это подарок от братства Троянского монастыря. Говорят, что во время весеннего солнцестояния лучи попадают именно туда, где сейчас установлена икона. Я иду, и здесь капают капельки. А еще, если вы, не знаю, слышите или нет, здесь просто потрясающий эхо. Просто у меня микрофон, он может подавлять шумы, но я вам пущу звуки потом, какое здесь эхо. А еще я слышу, как пищат летучие мышки. Очень прикольно.
И еще пещеру Проходной снимали в ряде болгарских фильмов. Она выглядит как готовая природная декорация. Итог простой, сюда точно стоит приехать. Проходная — это не просто пещера, а место, где все решает масштаб, свет и ощущение, что ты стоишь внутри чего-то гораздо большего, чем ты сам. И так как пещера неохраняемая, сюда можно прийти ночью, и тогда вы застанете почти мистические виды. Ладно, сейчас не шлюпнется. Возвращаясь на парковку, я вам хочу еще показать учебно-тренировочный центр пещерных спасателей. В 2020 году это здание отреставрировали и придали ему такой интересный вид. Короче, мы на сегодня закончили со всеми нашими локациями, и я на Booking начала присматривать жилье, но мы решили сначала поужинать, и я на Google картах нашла один ресторанчик. Мы, короче, сюда приехали, и он оказался при отеле, который я рассматривала. Так что мы сейчас поужинаем и будем заселяться в номер, я вам все покажу. Заказала себе форель, моя вкусная картошечка. Алёша заказал себе карбонару, как банально. Так, вот это нам, конечно, повысили уровень номера. Мы в Чикаго. Тут еще второй этаж есть. Вау! Вот это да. Сейчас посмотрим, что у нас с вами по... Простенький, вроде чистенький. Всем привет. Сейчас пойдем на второй этаж, посмотрим, что таки там интересно. Я, кстати, заметила еще одну деталь, сейчас покажу. Извините, я не заметила, тут комната есть. Так, стоять. Вот это да. Комнатка такая. Я хочу типа такой штуки домой. Ну, это лакшери по-болгарски, если что. Какую деталь я заметила, сейчас я вам покажу. Не знаю, в Чикаго гангстеры какие-то. Вот это да, прикольно. Так, идем на второй этаж. Идем. Так, интересно, конечно. С лестницы сразу дверь. В Нарнию. Она закрыта? А я думала, что у нас хоромы двухэтажные, а у них тут лестница к двери, и она закрыта. Я не знаю, что там. Ну, блин. Странно. Ну, ладно, это Болгария. Детка. Ой, эти перила шатаются. Понятно. На ночь мы остановились в отеле «Дипломат Плаза» в Луковите, чтобы перевести дыхание и переварить всю увиденную красоту. А завтра будет продолжение. Нас ждет еще одна вау-прогулка в районе Луковита, и это будет очень красиво. Вторая часть в следующем видео.